Привет, ребятки. У меня выключилось. Ну, все. Короче. У меня выключилась камера, поэтому я выпущу этот и этот ролик. И тот ролик. Так. Посмотрите, там, где первый я снимал. Так. Давайте еще дверку попробуем открыть. Может, там что-то будет. Ау. Все. Мне капец. Мне капец, наверное. Все. Маньячок не надо, блин. Меня втащили, блин. Давайте заново попробуем. Кто сожрал мою колбасу? Я эту колбасу, конечно, скушал. Ну, ладненько. Давайте еще раз попробуем. Конечно, так не хочется. Заново. Так, есть. Ножик. Есть. Отмычку есть? Есть отмычка. Где отмычка? Так, ну я знаю то, что ножичка можно здесь поставить. Вот нужно отмычка. Дальше что делаем? Дальше опять все в тупик. Походу. Так, бегу. И быстренько сейчас бегу, открываю и все. Быстренько. Так, это уже что-то новое. Гаечный ключ. Давайте попробуем. Так, здесь можно открыть. Все, это мы с вами запоминаем. Гаечный ключ тоже хорошо, новенькое что-то. Здесь уже шкафчик открыли мы с вами. Там была у нас отмычка. Так, сейчас будем гаечным ключом отвинчивать там. Так, ну что ты? Закрыть. Да блин, ну ты даже сюда никогда не ходил. Ну ё-моё. Ё-моё. Ну это я, ну и что, да? Да за что так-то? Да вообще полудохлик буду. Он меня избил за него, что? Печально. Так, все на месте, ребятки. Так а вон. Так, уже ключик достали, хорошо. Так, там лежал ключ. Это от чего ключ? Отсюда? Все. Так, остается дождаться. Шкафчик не отсюда. Ключ. А что так? Ну давай уже быстрее уходи. Ты можешь поживее двигаться, маньячок. Так, все, погнали. Так, надо смотреть под ноги, чтобы в капкан не попасться. Отсюда? Не. Давайте попробуем. Да, значит там оттуда я. Так, собака, ты меня не видишь. Да я. Ключик. Да что на мне капец. Да иди нафиг, собака. Привет, маньяк. Иди нафиг. Ну что, давайте, ребятки, все-таки закончим на этом.
Давайте вы мне напишите в комментариях, куда, что идти и как. Ну, а пока всем пока. Пока-пока.